Всем привет! У меня такая новость, очень прикольная. Но перед началом ставим лайки заходим в Google Chrome. И что это будет за новость там? Узнаете так, лайк и... Но и первый сайт. Представлен ультрабюджетный игровой монитор VF Sonic. E, VA24G25 компанії VA Sonic. випустила новий бюджетний ігровий комп'ютер V Sonic G25. Ну а перед началом ставим лайк і я вам все подробно розкажу Ну такі от новості вам понравится. Стоит стоимость новинки в Китаї составляє всього около $1.55. Неплохо. Так устройство уже доступно для при Етот... При этот. Э... Монитор. И вия Sonic или как это. Ну, ну и Via Sonic 24 G25, наш 24 к 8 дюймовым IP-дисплеем, разрешением. Ну, я бы сказал, Full-N-Dest в сторон 1 э, сторон 1 э, к, к PCD. 1.9 углами обзора 178 градусов по горизонтали и вертикали, что обновление до 146 Гц в режиме разгона. При этом стандартные частоты обновления составляют 120 Гц. Ну и я бы, что бы хотел бы сказать напоследок. Ну, будет в этом э, игром, э в то время что составляет 4 ма. GTG і 1 MC MPRT jako стига 400 КД м 2 контракт, составляють 1500. І технологія 6 біт і плюс, плюс ФРЦ, і іруд глибину світа 8-bit и monitor значат технологією via Sonic AOE про. Те, Тех, ну, плюс, который использует фильтр синего света. На уровне уровня бруд... второго поколения снижения в э, уровня второго поколения снижает действия синего цвета на глаза до менее чем 40% без появления желтого оттенка. Кроме того, технология, кроме того, техноп... то, устранение мець, не экран снижает нагрузку. на глаза де... Наглаза де... Я... одном... Использовании, но... Монитор оборудован VGA портом, поддерживает до 7.5 CNDMI 1 K 4 поддерживает технологию FreeSync, которая это разрывы и изображения при использовании совместными видеокартами. Устройство эффективно имеет сертификацию на эффективность уровня 1. Ну, неплохо так. И последний монитор поддерживает несколько аналитических историй ключа диапазон наклона, но от 5 до 20 раз также поддерживает совместимость креп, креп, крепления VAC 100 mm x 100 mm. Ну вам понравится. Нам говорят так, представим монитор монитор VESONIC Sonic va 24 25 Vsonic, э, Sonic, неплохой будет монитор, 24, 2A, V, A, 24, э, G, 25, нам говорят. О, компании V, Sonic выпустила новый бюджетный игровой монитор V, Sonic, V, 24, G, 25. И я бы напоследок, что бы хотел сказать, что неплохой будет э, эти... Э, ну, я бы сказал, что ему с новинкой у Китая вот всего около 55 долларов, 55 устройств уже вступает в преопретание. ViaSonic VA24, G25, Вначен 24, 23,8, 2, 5 с с решением FND. ND с отсоединением сторон. 16,9 углами обзора 138 градусов по горизонтали, вертикаль, что обновление до 144 Гц в режиме грозона, поэтому стандартный штаб обновления составляет 120 Гц. Нет, не ну, ну, вам понравится тот игровой монитор. И время, вот, имеет иметь и, монитор составляет 4 МЦ, я уже говорил, ГТГ и 1 МС МПРТ, яркость тут достигает 400 МД. 2 100-400 КДММ2 контракт 1500 і 1 технологія 6 бит и ФРЦ имеют глибину цвета 8-бит. Монитор, Pro-T технологию via Sonic EOE, про те, ну, дорогі друзі. Протяг Плюс, который использует фильтр синего цвета. У нарунии оборудования второго поколения. Снижаю воздействие передного. Второго, светового уровня оборудования второго поколения. Снижает воздействие вредного синего цвета на глаза, нам говорят. В этом громометре до менее чем 400%, 40%, 40% без появления желтого оттенка. Кроме того, технология устранения мерцания экрана снижает нагрузки на глаза при дуэльном использовании. Ну, нам понравится и последние характеристики, что заставляет, я бы сказал, напоследок... Монитор оборудован VGA, порт поддерживает 5, NDM, 1.4 поддерживает технологию Freya Sunk, СУН, СУН, которая вот устраняет разрывы изображения при использовании световым ВМ, ВМ. видеокарты устройства эффективно имеет сертификат эффективного уровня 1 имеет ну Монітор підтримує несколько янтерический настроек, включає диапазон, наклон від 5 до 20 градусов, так э, з поддерживает креплением 100 мм. Ну вам понравится игровой монитор для ігор, то будет э, ультрабудний монитор ViaSonic. Весоник, те компанию понравится. Представлен э, ультрабатный игровой монитор, ViaSonic va 24G 25. Всем спасибо, за перегляд, кто смотрел данный ролик. И вам понравится игровой монитор для всех. Бюджетный монитор, который в 2005 году стоит своих денег. И не, не, не зря потратить свои деньги. Вот такой вот на изображении показано какая-то гонка или что. Вам э, очень э, интересные характеристики. Но... Ну, вам понравятся характеристики и так далее. Всем, всем спасибо за просмотр данного ролика. ставьте лайки и вам для игр монитор подойдет как какой-то как компьютер или что такой вот и, и будет иметь неплохие характеристики но цены я так говорил неплохой цены я бы так сказал до 55 ну, но цены вам понравятся и этот монитор игровой стоит купить сейчас что для приобретения стоимость новинки в Китае только в Китае можно купить китайскую версию, или глобальную ну, вам понравится и будет 144 Гц, неплохо. Ну, 144 Гц, и там доставляется 120 Гц, и неплохо. И обзор до 178 градусов наклон. И имеет 1,16, 9 углами обзор до 78. И там 144 Гц, это 120 Гц. Ну, а неплохо, вот, будет иметь, такие вот характеристики, я вам говорил. Ну, ладно, все не буду говорить уже, я уже сказал, вы запомнили. Этот игровой монитор бюджетный но и такие вот характеристики стоит вам и, и и поставить лайк дорогие друзья не ставьте лайки и подписку на мой канал всем спасибо данного ролика кто смотрел не забывайте лайк ставить и вам понравится для игр будет топ и для всех дел вам будет топ этот монитор в 2005 году и 120 герц вам говорят и все характеристики и будете иметь и вставляется 400 яркость достигает 400 яркости там тысяч там говорят но ну, все характеристики битвы же помогу и via sonic и у плюс плюс я уже говорил что 400, без, там фильтру там который на уровне в брудном 2 поколения снижая в действие вредного снижения света на, на глаза тоже чем 40 процентов без и будет иметь без появления желтого явления тенка, кроме того, технология которые... трудоустройства, нагрузку на на использование, ну ладно, такие характеристики не вам пора. И всем спасибо за просмотр данного видео, ставьте лайки и подписку на мой канал. Также не забывайте ставить лайки на мой канал. И всем скорой встречи, увидимся в новых видео. Лайк и подписку на мой канал, оформляйте, дорогие друзья. Подписка это тоже важное на мой канал. Если вы хотите подписываться на мой канал, то подписку тоже ставьте и всем спасибо. Да. Ну и не забывайте также лайки ставить на мой канал, видеоролик. Вот такой вот игровой и, и, и вам понравится. И будете иметь неплохие характеристики и так далее пятом году будет там за свои деньги. Неплохие деньги, но и такие вот деньги стоит э, пот пот потратить. И вам по понравится этот игровой э, монитор, и там говорят, и такие вот характеристики, и монитор оборудован портом до это поддерживает изображение, там говорят, разрывы при использовании системы видеокарт, ростов на активности, клиентов первого уровня. Э, там говорят, и, там говорят, поддерживает Ndmi, FreeSonic э, технологию, FreeSunk или как кто-то при использовании совместными и субъективными квадратами на предпринимательских структурах уровня первого уровня. И... И постоянный монитор поддерживает несколько уровней, насколько включает диапазон от 5 до 20 градусов, где каждый поддерживает. Существует вот крепкий, подключение VSA до 100, MMX э, 100 ММ. mm. -hmm. Ну и... Ну и вам понравится, его будет иметь э, характеристики и долларов 155, просто уже тут для приобретения. Для приобретения. Ну и вам понравятся э, эти характеристики, этот смарт-телевизор, это представленный бюджетный бюджета SONIC. SONIC вам понравится, этот смарт-телевизор. Не забывайте также лайки ставить на мой канал и... Всем спасибо за просмотр данного видео. Кто смотрел, и лайк на мой видеоролик. Ну и этот смарт-телевизор вам точно понравится и порадует дорогих друзей и моих подписчиков. Не забывайте также ставить лайки и монитор неплохой до 20 градусов, по 5 до 20 градусов также поддерживает совместимости крепкими игры, там всякие можно запустить всякие любые игры, показано на гонки любые, футбол можете запустить какие-то, запускать, знаете, Соника запустить, на какие-то Брау Старт Они а нет, там не поддерживают какие-то гонки, футбол и там можете и SONIC можете запустить, и что-то какие-то Майнкрафт нет, не запускай. Но всем спасибо за просмотр и долларов Китай неплохие цены, но и характеристики топовые. Не забывайте также ставить лайки и подписку. Всем пока, пока, пока. Лайк и увидимся в новых видео. Ну и лайк на это данное видеоролик. Монитор будет неплохой, я так сказал в 2025 году. Вам понравится игровой монитор. Не забывайте также лайки ставить и пока. И, и лайк на данный видеоролик. Всем спасибо за просмотр, кто смотрел мой видеоролик. Лайки и чао. Увидимся в новых видео. Также лайки ставить и подписку на мой канал.